яким аероглісером рятуватимуть Кременчужан. Мы нашли этот катер, дали объявление, нашли катер и провели тендер. Основная задача выполнения работы это в тяжелых условиях – это зима, осень глубокая и ранняя весна, это лед. Паводок и мелководье ну такие все работы что, а с наступлением холодов и когда лед уже будет становиться на реке Днеп, его самый раз применять то есть он может зайти в любую точку на любую толщину льда таких аналогов нету потому что есть лисера, но тот отличие в чем это поддув днище вот и прокрытый с то есть он, он, он э, имеет не жесткое днище, плавающее, вот, и имеет плавность перехода от мили э, мели и прочее, то есть это самое такое последнее э, новое это самое технике, которая в этом классе судов. Враження, ну, звичайно, це не комфортабельний лайнер, але разом з тим свої функції, для те, для чого він створений, він буде виконувати і виконував, як ви, як ви бачили. Він доволі впевнено тримається на воді. Він буде, ми тестували його зиму, він впевнено тримається на умовах, таких на коли лід, тороси і наразі це його головне призначення. Тому як для робочої одиниці дуже, дуже добре і дуже впевнено.